Ассаламу алейкум, хурматлы хам касабалар. Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня ваше внимание хотел бы уделить на такой важный вопрос, как новый сегодня в терапии кашля при острых респираторных инфекциях, новые инновационные методы, новые, мы будем говорить новые, потому что, знаете, очень серьезно сейчас идет подготовка по изменению протокола лечения бронхиолита, обструктивного бронхита, других бронхиолитов. Везде мы будем говорить только о протоколе лечения, о стандартах лечения, которые сегодня рекомендуем. Поэтому вот новые возможности эффективной терапии кашля тоже хотелось бы вам предоставить, потому что сегодня мы ожидаем повышения острых респираторных инфекций. Это будет до марта месяца, может быть и до апреля месяца будет продолжаться. Возможно, будет повышение COVID-19, это тоже мы ничего не можем об этом еще прогнозировать. Но вы видите в Европе, и видите в России, других, в Америке, как повторно начали заболевания острым респираторной инфекцией, в том числе и COVID. Да, но вот кашель – это симптом. По данным статистики таких стран, как Великобритания, Европе, и в основном это обращается больше всего причины пациентов и их родителей семейным врачам. В Узбекистане у нас статистики такой нет, по кашлям обращение отсутствует, поскольку статистическая информация опирается только на нозологические единицы. Поэтому мы сколько кашляют сегодня наши пациенты, мы не имеем никаких таких данных. Кашель – сложная диагностическая проблема, сопровождается не только заболеванием легких, но и внелегочные патологические процессы. Об этом я уже несколько раз выступал, но согласно международной классификации болезней МКБ-10, кашель относится к рубрике R00 до R09. Симптомы и признаки, относящиеся к системе кровообращения и дыхания, шрифтом R05 кашель. Поэтому основные причины кашля, когда мы говорим об этой патологии системы органов дыхания. Начиная от респираторных заболеваний, поражения бронхов, паренхимы легких, в том числе бронхиальная астма, туберкулез, муковисцидоз и другие заболевания, вдыхание различных раздражающих веществ, газы, пыль, табачный дым, экологически неблагоприятном регионе и другие патологии лор-органов, патологии желудочно-кишечного тракта. Ну, можем мы об этом долго говорить, но главное, надо поставить правильно диагноз, правильно поставить диагноз для того, чтобы дальнейшее правильно вести наши пациенты. Европейские и американские рекомендации по ведению кашля у детей четко написаны, как проводить, в какое время, не угнетать, самое главное, не останавливать кашель, а наоборот, все способствовать ее выведению мокроты, слизи, которая имеется. Поэтому самое необходимое на сегодняшний день что это необходимо. И другой вопрос, о котором мы сегодня говорим, что главная безопасность, особенно у детей, играет очень большую роль. Анатомофизиологические особенности, естественно, бронхиального дерева у детей раннего возраста играют большую роль. Почему? Потому что это небольшие взрослые, которые сделаны маленькие, они имеют свои особенности. Первое – это узость дыхательных путей, значительное развитие кровеносных и лимфатических сосудов, обуславливает возникновение отека, быстрый отек, даже минимальный отек могут приводить к бронхиолитам или обструктивным состояниям. Гиперплазия слизистых желез, низкий уровень секреторной иммуноглобулина А, еще не адаптирован к внешней среде, недостаточная коллатеральная вентиляция, слабое развитие гладкой мускулатуры. Вот все это склонность бронхиальной обструкции, которая связана с отеками в данный момент. Этиологические структуры, если мы вернемся к этиологии структуры ОРВИ у детей, довольно часто мы сегодня обращали ваше внимание на такие важные вопросы, как грипп, в первую очередь грипп, это РС-вирусные инфекции, парагрипп, аденовирусные инфекции. Но, к сожалению, такой правильной постановки диагноза у нас на сегодняшний нет. На сегодняшний день судить, какой все-таки вирус, аденовирус, вирус гриппа, метапневмовирус. Поэтому в будущем нам, конечно, необходимы экспресс-методы для того, чтобы поставить правильный диагноз и правильно лечить. И мы имеем возможность сегодня диагностировать COVID.
19, это во всех этих у нас и иммуноглобулины М, и G делаем сегодня, и ПЦР методами. Но хотелось бы, чтобы эти вирусы тоже имели определенную роль. Но одним из осложнений гриппа, риновируса, аденовируса, больше всего респираторно-социального вируса, это, конечно, бронхиолит. Диагноз, когда мы смотрим на сегодняшний день, обсуждаем во всех отделениях республики, в областях, диагноз поставить очень сложно. В смысле, мало ставится в том смысле, что больше всего ставит больше пневмонию и начинает лечить антибиотиками, которой нет необходимости. Острый вирусный бронхиолит. Самая распространенная инфекция нижних дыхательных путей у детей до 2 лет. Так ставится до 2 лет. Этиология, как я сказал вам, больше всего РС-вирусная инфекция, парагрипп, аденовирус может. Патогенезе, перебронхиальный инфильтрат воспалительных клеток, отек слизистых, подслизистых оболочек, некроз, дискваминация клеток, пролиферация кубоидальных клеток, избыток слизистой секреты. Все это приводит к отечной форме, которая быстро закупоривает дыхательные пути, приводящие отдышку. Бронхиолит, острое воспаление мелких бронхов. Вот обструктивный бронхит, если крупных, а бронхиолит – это мелких бронхов и бронхиол, сопровождающий отеком, некрозом эпителиальных клеток, повышенной продукцией слизей и развитием дыхательной недостаточности. Сочетание отека стенки дыхательных путей, усиленной секреции слизи, нарушение клиренса приводит к обструкции дыхательных путей, снижение сатурации, ателектазами. Вот почему мы сегодня говорим, что правильная постановка диагноза приводит к быстрому улучшению этого состояния, а не антибиотиками или другими препаратами, которые часто приводят не получаем эффекта. Ну, дыхательная недостаточность, она все происходит где? Это альвеолярном воздухе, это обмен кислорода с углекислым газом, артериальной крови, капиллярах, венозных кровь, которые обмениваются. Это все отражает эффективность внешнего дыхания, которая состоит из легочной вентиляции и диффузии газов в капиллярах. То есть, если альвеолы у нас имеют различные ателектаз или другой, то, конечно, у вас будет на сегодняшний день снижение сатурации, недостаточно кислорода в крови, может привести даже к неблагоприятным исходам. Но бронхиолит на сегодня клиническая картина характерна для детей до 2 лет. Старше 2 лет это единичный случай. Обычно мы сегодня даже по протоколу уже только ставим диагноз до 2 лет. Быстрое развитие дыхательной недостаточности при отсутствии выраженной интоксикации. У них отдышка смешанного характера с большим количеством мелких влажных хрипов с обеих сторон. Вот это и заблуждает больше всего наших врачей, думая, что это пневмония, и начинает лечить антибиотиками. Цианоз, рентген органов грудной клетки, когда мы делаем, усилен легочной рисунок, явление эмфиземы, перебронхиальное уплотнение. Это не прикорневая пневмония, как часто это говорят наши рентгенологи пишут. Это эмфизема перебронхиального уплотнения, это увеличение лимфатических узлов и других. Отсутствие эффекта от применения бронхолитиков. Применение бронхолитиков, в данном случае гормонов, ничего не спасает. Она не приводит к улучшению этого состояния. И степень тяжести бронхиолита тоже подразделяется на легкую, средне-тяжелую, тяжелую. И здесь учитываем, как вы видите, и число дыхания в покое, признаки повышенной работы дыхания, число сердечно-сосудистой системы, артериальное давление, оксигенация или сатурация. Мы сегодня уже очень хорошо знаем сатурации, которая тоже имеет большое значение в данном случае. Вот почему и в протоколе мы отмечаем снижение сатурации у детей, рекомендуется датчик кислорода, который я скажу более поздно. Но как вести детей с бронхиолитами? Медицинские работники должны оценить клиническую тяжесть, состояние ребенка, анамнез, данные осмотра, все это доказательность Б. Наличие признаков, указывающих на тяжесть течения, нарастающая частота дыхания, снижение сатурации, затрудненный выдох, повышенная работа дыхания, апноэ. Влияние респираторной проблемы на ментальный статус, аппетит, гидратацию, на все это имеет большое значение. Но нормальная частота дыхания говорит о том, что вероятность поражения нижних дыхательных путей. Тахикапноэ является
Самым чувствительным специфическим маркером вовлечения в воспалительный процесс ниже дыхательных путей. То есть дифференциальный диагноз нужно будет здесь сделать с пневмонией, обструктивным бронхитом. И, конечно, бронхиолит отличается от них. Но в лечении много лекарств не надо. В лечении бронхиолита нужно самый современный, инновационный, доступный. И я вам об этом скажу. Первый. Госпитализация показана детям в возрасте до 3 месяцев обязательно. Дети с наличием сопутствующей патологии, врожденной аномалии, иммунодефицит, врожденные пороки, детям, которые нуждаются в оксигенотерапии, в смысле кислороде, тоже госпитализируются в обязательном порядке. Оксигенотерапия увлажненным кислородом, адекватная гидратация. Когда говорим о адекватной гидратации, это не значит внутривенно. Абсолютно внутривенно. Ни кислород, это глюкоза, ни другие абсолютно. Это гидратация, обильная на сегодняшний день дача жидкости, которая способствует улучшению этого состояния. Но если говорить о том, что применять, на сегодняшний день мы ее рео-вода говорили об этом тоже, скорее всего, применение ее играет большую роль, не только снижает интоксикацию, но способствует быстрому улучшению. Это не только при бронхиолите, я говорю и при пневмонии, и ОКИ, и других респираторных заболеваний. Обязательно сегодня оральная регидратация в первую очередь необходима. Особенности бронхообструкции у детей грудного возраста. Что здесь и главное? Обструкция у детей этого возраста вызвана не бронхоспазмом, а отеком, который показывает устранять гипертоническим раствором натрия хлорида. Вот именно в данном случае. Большинство рандомизированных испытаний показывают, что ингаляция 3% раствором натрия хлорида может значительно сократить продолжительность пребывания в больнице. Это даже наши уважаемые новоинские коллеги консультировали по онлайну тяжелого больного с бронхиолитом, который антибиотики давали, которые мы рекомендовали прекратить антибиотик, дайте 3% раствор натрия хлора, который быстро купировал, быстро способствовал улучшению этого состояния. И по доказательности на сегодняшний день и в протоколе бронхиолит, острый бронхиолит, мы включили 3% раствор натрия хлорида, это ЛАРД мы написали там, об этом чуть позже я скажу. Доказательная база по применению гипертонического раствора достаточно много. Видите, 11 рандомизированных исследований, в которых принимали участие более 1000 детей легкой, умеренной тяжести бронхиолита. Метаанализ свидетельствует, что ингаляционный гипертоническим раствором натрия хлора может привести к сокращению средней продолжительности пребывания в больнице. Это раз. На 1-2 дня. Это самое главное. Но не только это, улучшит показатель клинической тяжести, как амбулаторно, так и для стационарных групп, но и второе, снижает все-таки дачи других препаратов на сегодняшний день, которые мы нерационально или неправильно используем. Антибиотики, гормоны, они бесполезны в данном случае. Но систематический обзор литературы по безопасности и эффективности ингаляционного гипертонического раствора натрия хлорида в комбинации гиалуроновой кислотой или без нее тоже сделано очень много работы, но видите, отек дыхательных путей и обструкция слизисти является преобладающим патологическим признаками у младенцев с острым вирусным бронхиолитом. И ингаляционный гипертонический раствор натрия хлорида может уменьшить эти патологические изменения и улучшить проходимость дыхательных путей. Это опять рандомизированные исследования, опять дети, эффективность терапии, клинический результат наблюдался как и в амбулаторных, так и в стационарных условиях. И опять сделана работа, интересная работа в Иране. А вы знаете, иранские врачи считаются одними из лучших врачей мира, потому что они очень много в Америке, в Англии они работают. И проведено двойное слепое ими исследование определение эффективности 3% гипертонического раствора натрия хлорида в сравнении с бронходилататорами. Как это мы сегодня делаем ошибочно для лечения острого бронхиолита у детей. Всего было, конечно, 70 пациентов до 2 лет на 2 группы. И видите, вывод: 3% гипертонический раствор натрия хлорида оказывает лучшее терапевтическое воздействие на детей до 2 лет с острым бронхиолитом, чем бронходилататоры. Вот почему бронходилататоры не включены для лечения с первого дня лечения бронхиолита.
Ну, механизм действия гипертонического раствора натрия хлорида. Почему сегодня впервые об этом говорили в Америке, а потом весь мир на это идет внимание, уделение. Гипертонический раствор натрия хлора создает осмотический поток воды в слое слизи, увлажняя поверхность дыхательных путей, улучшает клиренс слизи. Это уже в 1997 году, в 2010 году опубликовано. Гипертонический раствор натрия хлора разрывает ионные связи слизистых гелей, тем самым снижая вязкость и эластичность выделяемой слизи. Это воздействует на мукоцеллярный клиренс и стимулирует целлярную активность вследствие высвобождения простагландинов Е2, работы которой сделана на сегодняшний день. И поглощая воду из слизистого слоя, гипертонический раствор натрия хлорида способен сократить отек стенки дыхательных путей. Другого метода нет сегодня у нас. И другой формы сегодня нет, уважаемые коллеги. Поэтому гипертонический раствор, ингаляция на сегодняшний день, вызывает индукцию мокроту и кашель, который способствует выведению мокроты из бронхов и таким образом уменьшает обструкцию дыхательных путей. И лечение кашля в данном случае тоже имеет большое значение не только при бронхиолите, но и лечение кашля, как вы видите, воздействие на мукоцеллярный клиренс. Поэтому дача этого препарата в ингаляционной форме гипертонического раствора натрия хлорида, я скажу ЛАРД, она способствует быстрому улучшению состояния ребенка. Механизм действия. Нормальная бронхиола, видите, ресничная эффективно продвигает жидкость по поверхности дыхательных путей, мукоцеллярный клиренс работает, движение не хаотичное, нормальное. Обезваживание поверхности дыхательных путей – это уже инфицирование бронхиол. Причина – неэффективности работы ресничных эпителий. Что происходит в процессе бронхов? Накапливается слизь, отмершие клетки, развивается обструкция бронхов, и, естественно, движение в данном случае уменьшается. И значит, выведение мокроты тоже не способствует быстрому освобождению из дыхательных путей. Астматическое дыхание, давление, вызывает сокращение жидкости в просвет бронхов, обеспечивая эффективную работу ресничек и очищение дыхательных путей. Это гипертонический раствор 3%. Сегодня это все международные сегодняшние протоколы лечения, в данном случае кашля и бронхиолита. Это не просто так мы говорим. Но гиперосмолярные препараты или регидратанты, экспериментальные данные по применению гипертонического раствора, еще хлорид натрия, появился еще в 70-х годах. Одним из пионеров был Сергей Викторович Рачинский. Мне Таточенко Владимир Кириллович вместе, мне посчастливилось тогда учиться и у него определенным знаниям, который отметил успешное применение повышенной концентрации ингаляционного раствора натрия хлорида у детей муковисцидозом. Но сегодня муковисцидоз мы применяем не только 3%, а гипертонический, то есть 6-7% раствор. Поэтому, видите, это уже сколько лет, уже 50 лет существуют такие рекомендации, а мы сегодня не используем, а любим только дача антибиотиков, дача, и очень много сегодня ингаляций мы видим. Это, уважаемые коллеги, это уже непрофессионально. Просто так я могу сказать, непрофессионально. Доказательная база. В ходе краткосрочного исследования подтвердила способность гипертонического раствора улучшить реологические свойства и транспорт мокроты. Возрастает способность нормализации перицеллярного слоя на эпителии бронхов. Улучшает мукоцеллярный клиренс и функцию легких у больных муковисцидозом. У нас очень большой проект сегодня идет по муковисцидозу, и мы применение гипертонического раствора при муковисцидозе, при хронических бронхитах, она способствует улучшению, быстрому выведению мокроты. Это доказано. Мы доказательные базы даем не для того, чтобы вы сказать, что вот имеется сделано кто-то, а для того, чтобы видеть, какая база. Это каждая лекция должна иметь такую доказательную базу, которую мы представляем лекарства или препараты для применения наших пациентов. То есть вы
имеете право применять эти препараты с точки зрения доказательной базы. Ну, естественно, сделано и в московских отделениях Российского центра муковисцидоза, и в апреле, и в прошлом году, когда мы были в Москве до марта месяца, муковисцидоз детей мы видели, подростки постоянно получали ингаляции гипертонического раствора натрия хлорида 3% концентрации, где-то получали и 7% раствор, то есть в зависимости от пациента. И получалась эффективность. Самое главное в выведении. Но не забывайте еще один момент. Обязательно после ингаляции через 5-10 минут надо проводить дренажный массаж. Она еще лучше будет у вас выводить эту мокроту, вы получите определенный эффект. Лечение препаратами внутри- или инъекционно, который мы больше всего любим сегодня, от которых мы постепенно будем уже по протоколам потихонечку отказываться, это для достижения эффекта необходимо время. Препарат должен пройти путь печеночного метаболизма, лекарство попадает в кровь, таблетки не рекомендованы для применения у детей раннего возраста, инъекции, инфузия очень болезненные. Поэтому инъекции, я сегодня тоже читал в железнодорожной больнице, я говорил, что мы, делая инъекцию, делаем боль детям и нарушаем их права. Если они могли бы подать на суд, они могли бы все это сделать. Но видите, сегодня рекомендуем неинвазивные, или, как мы сегодня говорим, безболезненные. Это лечение через небулайзер. Много мы говорили о небулайзерах, применении небулайзерах уже последние годы. И да, во многих областных, республиканских центрах уже много закупили, но это недостаточность. На 5, как говорят, на сегодняшний день на 5 больных 1 небулайзер в стационарах должно быть. Поэтому 5-10 небулайзеров должны быть. Или иметь небулайзеры должны сами родители, которые при госпитализации или на дому, иметь индивидуально. Это более безопасно, чем общественные небулайзеры. Но большая эффективность небулайзера. Лекарство попадает непосредственно на слизистый, эффект наступает быстро, доставляется быстро. И самое главное, безопасность. Не имеет системного действия. Терапию небулайзера можно использовать у детей с рождения. Удобство. Нет травмирующего психологического фактора от действия инъекции. И в реанимации мы часто применяем небулайзер вместе с кислородом, при доставке кислорода для того, чтобы получить определенный эффект. Ну, я говорил в начале своего выступления о Ларде, Гиаль. Вот Ларде, Гиаль, запомните, пожалуйста, есть такой препарат у нас, который мы сами заказали, попросили, чтобы зарегистрировали, попросили, чтобы привезли. Единственное, пока в Узбекистане муколицис с гиалуроновой кислотой. Гиалуроновую кислоту женщина очень хорошо знает. Почему? Потому что это имеет омолаживающий эффект. Но главное, здесь я не буду омолаживающий эффекте говорить, но главное, ингаляция 3% натрий хлор плюс 0,1 гиалуронат натрия, гиалуроновая кислота, дают какой эффект? Первый, гипертонический раствор натрия хлорида, прямой муколитический эффект, о котором я уже говорил, доказательные точки, астматические противоотечные действия, особенно при бронхиолите в обязательном порядке и для лечения кашля, а гиалуроновая кислота антиадгезивное действие, раз, угнетает выработку воспалительных медиаторов, 2, улучшает мукоцеллярный клиренс, 3, и принимает участие в процессе репарации и регенерации, восстановления этих клеток. И самое главное, каждый на сегодняшний день элемент гиалуроновой кислоты, она при себе задерживает жидкость для того, чтобы не ухудшилась ни сухость не было, не ухудшился. Несколько фактов о гиалуроновой кислоте. Встречается в каждой ткани тела. Поэтому на лице, на теле, на коже это в первую очередь применение. И многие сегодня крема, а другие тоже делаются на основе гиалуроновой кислоты. Наибольшая концентрация таких тканей, как кожа, хрящи, глаза. Естественно, увлажнитель. 1 молекула гиалуроновой кислоты может удерживать от 500 до 1000 молекул воды. Это важно.
И гиалуроновая кислота, гениальный логистик, доставляет жидкость туда, где в ней нуждается, чтобы не было сухости. Особенность гиалуроновой кислоты, как вырабатываемой организмом, так и внесенной из нее то, что она быстро деградирует. Вот это главное тоже. Ну, локальное введение экзогенной гиалуроновой кислоты имеет существенные терапевтические защитные преимущества при различных патологических состояниях соединительной и эпителиальных тканей. Первое является противовоспалительным эффектом. Снижает уровень провоспалительных цитокинов. Да, это доказано, сегодня доказательной базы достаточно. Поддерживает иммунную толерантность. Вокруг очага повреждений формирует биологический барьер, ограничивает зону поражения и создает благоприятные условия для пролиферации и репарации, то есть восстановления этих клеток. Видите, сколько это вот, почему и на основе этого делаются различные крема, я говорил, омолаживающие, но на основе этого мы сегодня и работаем для улучшения, очищения именно в альвеолах и снятия различных отеков. Ну, продукт Ларде Гиаль, хотелось бы, чтобы вы знали, сегодня это очень несложно запомнить, но когда мы говорим Ларде Гиаль, многие начинают покупать антигистаминные препараты. Уважаемые коллеги, это небулайзерное применение для небулов. Поэтому Ларде Гиаль это имеет 1 мл раствора, содержит натрий хлорида 30 и гиалуронат натрия 1 мг. Форма выпуска раствор стерильный для интраназального и ингаляционного введения. Можно ее в нос, поэтому мы говорим интраназально. В контейнерах по 4 мл. Показания пациента различные нозологии. При ларингитах, трахеитах, бронхитах, бронхиолитах, муковисцидозе, бронхоэктических болезнях, хронических бронхитах и так далее. Как видите, достаточно. Пациенты с заложенностью носа на сегодняшний день, аллергических ринитах, при острых хронических заболеваниях носоглотки, носовой полости, пазух, гипертрофии аденоидов у детей, круглогодичные и сезонные аллергические ринитах для уменьшения отека слизистой, разжижения секреты и облегчения дыхания. Вот это снятие отека, часто мы применяем другие препараты, которые имеем право 5-6 дней давать, а дальше мы не имеем. Повышенная индивидуальная чувствительность к компонентам препаратов, ну, здесь ясно. Оба компонента Ларде Гиаль физиологичны для организма человека. Никакого здесь плохого воздействия нет. Входит в состав соединительной эпителиальной и нервной ткани, является одним из основных компонентов внеклеточного матрикса и содержится в плазме крови и тканях, жидкостях организма. Поддерживает соответствующее осмотическое давление плазмы крови и внеклеточной жидкости, то есть натрий хлор, который содержится, и гиалуроновая кислота. Вот эти компоненты физиологичны для организма человека. Поэтому никакой на сегодняшний день страха какого-то не должно быть. Применять, не применять, нужно. Я думаю, сегодня по протоколу нужно применять. Механизм действия гипертонического растворов, ингаляционно через небулайзер, отек слизистой, густая, вязкая мокрота. В данном случае воспаление, который проходит все этапы воспалительного процесса. Первый отек, слизистая, густая, вязкая мокрота. Нужно? Нужно. Ингаляция с гипертоническим раствором натрий хлор с помощью небулайзера. Нужно. Астматическое давление вызывает секрецию жидкости в просвет бронхов, обеспечивая эффективную работу ресничек и очищение дыхательных путей. Устранение отека, восстановление проходимости бронхов. Видите, механизм действия гипертонического раствора. Насколько важен этот элемент на сегодняшний день в вашем применении. Ну, видите, гипертонический раствор – это как активация в печени, метаболизм в печени, стимуляция бакаловидных клеток, секреция мокроты, разжижение мокроты. Все это дает эту функцию применения его гипертонического. Выключил.
Выключил, что ли? Работает? Ну, ингаляционное применение гипертонического раствора натрия хлора 3% при кашле. Опубликовано руководство европейских стран по применению небулайзеров в домашних условиях. Опять доказательная база. Включен методические рекомендации по небулайзерной терапии британского торакального общества. И включен рекомендации американского торакального общества. И мы должны сюда, как в кашле, как при бронхиолите, лечение у детей в наших протоколах. Вы это получите в ближайшее время. Ну, опять это уже не работает. Откуда звук пропал-то? Большой сделай, она не будет двигаться. У вас нет кто-нибудь, который следил бы за этим? Но ингаляционное применение гипертонического раствора, опять тоже доказательные базы. Ну, способ применения лардогиаль через юлайзер. Дети по 2 мл 2 раза в день, 5-7 дней. Взрослые по 4 мл 2 раза в день, 5-7 дней. И интраназально. Детям до года по 1-2 капли в каждую ноздрю, 2-3 раза в день. И взрослым детям старше года по 2-3 капли в каждую ноздрю. Это на сегодняшний день разрешен применение у детей с рождения. Опять-таки, раствор стерильный, безопасный на сегодняшний день. Пожалуйста, у вас имеется возможность применять. В Каркалпакии, когда я был в республиканской больнице, помните, мы тоже об этом применяли у ваших пациентов, именно с такими возможностями и в бронхиолите, и в кашле, и получили определенный эффект. Но это первый вопрос, о котором мы остановились на сегодня. Увлажнение слизистых или влажных методов профилактики ОРВИ, гриппа и COVID-19 тоже имеет большое значение. Если говорить о COVID, мы подразумеваем ОРВИ, грипп. Говорим грипп, подразумеваем COVID, потому что сегодня бессимптомные формы есть, легкой степени формы есть, поэтому как отдифференцировать иногда становится очень тяжело. Она проходит у детей более легче, чем у взрослых. Поэтому говорить о профилактике или увлажнении слизистых на сегодняшний вопрос, это есть профилактика этих заболеваний. Потому что правильно здесь иметь движение ресничных эпителий способствует профилактическим методам. И COVID-19 тоже. Слизистые носа находятся в постоянном контакте с вирусами, бактериями, аллергенами и другими раздражителями изге. Мы это знаем. Мукоцеллярный клиренс – основной механизм системы местной защиты, обеспечивающий барьерную, иммунную, очистительную функцию респираторным трактом. Бакаловидные клетки, которые постоянно подвергаются вирусам, они постепенно теряют свою функцию, изменяются. Вот это изменение приводит к нарушению мукоцеллярного клиренса. Очищение дыхательных путей от чужеродных частиц микроорганизмов происходит благодаря оседанию их на слизистой оболочке и последующее выведение с помощью колебательных движений ресничных вместе со слизью. И мукоцеллярный клиренс, как вы видите, все мы помним, золь, гель, здесь бакаловидные клетки, вот видите, ресничные эпители имеют на одну бакаловидную клетку, на одну бакаловидную 10 в норме ресничных эпителий. При воздействии вируса бактерий она уменьшается 1 к 5, конечно, ресничные эпители, они начинают меньше, медленнее двигаться, которое способствует ухудшению этого состояния. Мукоцеллярный клиренс эффективен только в определенном. Первый. Слизь обеспечивает подвижность ресничек. На сухую реснички начинает что делать? Плохо работать. Склеивается между собой. И запутывается, даже можно сказать. И двигаться не будут так, как должны двигаться быстро.
выполняет роль химического барьера, связывает частицы токсических веществ воздуха. Механический барьер для проникновения аллергенов и вырабатывает специфические и неспецифические факторы иммунности. Фероны, лизоцимы. Мы всегда говорим, если мукоцеллярный клиренс здоровый, есть иммунная система, то эти дети не будут болеть, и взрослые тоже. Но, к сожалению, видите, у нас не всегда все это получается. Факторы окружающей среды – это условия повышенного загрязненного воздуха, особенно в Каракалпаке, особенно в Беговате, особенно в Ангрене. На сегодня очень хорошая работа сделана нашими коллегами из Ташкентской медицинской академии. И показали, что экологические загрязнения воздуха влияют и на астму, и на организм, и на другие элементы. Повышенное количество выхлопных газов. Город Ташкент. Централизованное отопление, кондиционирование помещения в режиме обогрева приводит к чему? Сухости. Вот эта сухость на сегодняшний день приводит к высыханию слизи с дыхательных путей, тем самым снижает природный защитный барьер мукоцеллярного клиренса, который в данном случае имеется. Как они влияют на защитные функции дыхательной системы? Высыхает слизь дыхательных путей, повреждаются склеивающие реснички, нарушается их движение, ограничивается выведение вирусов, бактерий и аллергенов при чихании, при кашле. Этот элемент, даже раздражение, она уменьшается. Увеличивается восприимчивость к воздушно-капельным инфекциям, ОРВИ, грипп. И главное, и даже мы сегодня можем смело сказать, работами украинских, зарубежных ученых и при COVID на сегодняшний день имеет тоже большое значение воздушно-капельные инфекции, которые восприимчивость, сухость вот это приводящая. И защита слизистых от пересыхания в осенне-зимний период, доступный инструмент профилактики и лечения заболеваний дыхательных путей. Наибольшим образом требует внимания в уходе за слизистыми оболочками носа, потому что соприкосновение бактерий и других элементов происходит именно при вдыхании воздуха через нос. Дети раннего возраста, люди, которые часто болеют, лица, у которых есть аллергические, инфекционные, хронические заболевания дыхательных путей, а также все, кто желает профилактику вирусных инфекций, в том числе COVID-19. Да, я не ошибаюсь, повторяю, COVID-19 для профилактики и ее, потому что при увлажнении дыхательных путей физраствором на сегодняшний день, она, слизистых оболочек носа, она способствует предотвращению даже COVID. И часто задают вопрос на сегодняшний день о небулазерной терапии, применении при COVID. Да, вот ну, об этом мы скажем чуть позже. Наибольшим образом требует внимания в уходе за слизистым оболочками носа. Дети раннего возраста, люди, которые часто болеют, люди, которые есть аллергические, инфекционные, хронические заболевания, а также все, кто желает предотвратить профилактические мероприятия. Ну, опять, если вернемся к анатомофизиологическим особенностям, носовой ход короткий, более узкий, нос уплотненный, полость носа малых размеров, срыгивание после кормления, нередко происходит, который подсыхает и образует отеки корочки, могут усугубить воспалительный процесс вашего любого заболевания. Нарушение носового дыхания может иметь тяжелые последствия для ребенка. Мы это знаем. Особенно на грудном вскармливании, если ребенок. Нарушается акт сосания и глотания. Они капризные, они не будут сосать, если у них на сегодняшнее носовое дыхание как нарушено. Ребенок отказывается от еды, становится беспокойным, капризным, плохо спит. Мама, конечно, тоже. Нарушается качество жизни их, родителей, развивается гипоксия всех органов систем, дыхание через рост, прямо путь, как куда? Опять инфекционных заболеваний, дыхательных путей. Инфекция быстро попадает в дыхательные пути более нижние части. Это приводит к порочному кругу. Вот видите, воспаление, мы говорим, в обязательном порядке, проникновение патогенов и его фиксации на поверхности слизистой, повышенная проницаемость ткани респираторной системы, отек слизистой, подслизистого слоя и изменение эффективности деятельности ресничек.
ее движение и застой слизи, который происходит воспаление легких у детей, воспаление или пневмония происходит этапно. Главное, здесь имеет значение и мукоцеллярный клиренс. Для избежания неприятных последствий для детей актуальным становится ежедневная гигиена носа. Это профилактика. Главный вопрос. Не только острых респираторных заболеваний, но и, надо сказать, и пневмонии, который поможет поддерживать мукоцеллярный клиренс и, как следствие, нормальное носовое дыхание, защиту от респираторных инфекций. Ну, знакомьтесь, многие вы имеете опыт применения этого препарата, мы имеем опыт применения, уже у нас в клинике проходит, как в виде клиническое исследование или апробации, можно сказать, прошло. Назисофт – бережное очищение слизистых оболочки носа. Что такое назисофт? Это продукт назисофт, в составе которого находится 9 мг натрий хлор и гиалуронат натрия 1 мг, то есть 0,9% раствор натрий хлор с гиалуроновой кислотой. Вот это тоже 0,9. Если лорде 3% гипертонический раствор с гиалуроновым натрием, здесь это 0,9% физиологический раствор гиалуронат натрия. Это, как видите, для профилактики. Раствор стерильный тоже для интраназального и тоже ингаляционного введения в контейнерах, которые можем через небулайзер применять сегодня ежедневно гигиена носа полости, увлажнение слизистых оболочек, сухого воздуха, условий сухого воздуха, очищение, профилактика инфекционных заболеваний дыхательных путей, особенно в сезон сегодня, послеоперационный период после операции на органах носовой полости и повышенная индивидуальная чувствительность компонент препарата, есть только противопоказания. А детям новорожденным на сегодняшний день не назофероны или назевины капать, а нужно на сегодняшний день именно применять назисофт для туалета носа. Сегодня это актуально. Оба компонента назисофт также физиологичны для организма человека. Как гиалуроновая кислота, так и натрий хлор, как вы видите, входит в состав соединительной ткани эпителиальных нервных. Гиалуроновая кислота является одним из основных компонентов внеклеточного матрикса, а ионы натрия хлора содержат в плазме, крови, тканях, жидкостях. Об этом мы говорили, который и тоже имеет компонент физиологичность для организма человека. Механизм действия способствует увлажнению. Это факт главный. И через увлажнение способствует профилактике этих респираторных заболеваний. Создает условия для улучшения мукоцеллярного клиренса. Не склеивается между собой, не переплетаются. Они хорошо начинают работать. Ресничные эпителии. Создает барьер на поверхности слизистых оболочек дыхательных путей, который препятствует адгезии вирусов, бактерий и аллергенов. Вот это механизм действия, который назисофт мы можем применять у наших пациентов. Ну, применение назисофта интраназально. Дети с 0 до 7 лет. По 1-2 капли в каждой ноздре, 1-3 раза в сутки. Хоть 2-3 раза, 3-4 раза. Это туалет носа. Дети 7-16, увеличим ее до 4 раз в сутки по 2 капли. Взрослые 3-6 раз в сутки. То есть безопасно. Главное, безопасно. Через небулайзер тоже с 0 применение ее 2 раза в сутки. Ну, обычно 2 раза в сутки, а потом мы уже переходим на 1, а потом отменяем ее применение. Мировые рекомендации по назальным орошениям солевыми растворами для профилактики COVID-19. Был такое, вначале я сказал, что ее применяет. Вывод сделан. Мы сегодня боязнью, страхом, об этом говорили, что применение небулайзерной терапии при COVID – это очень опасно распространять. Уважаемые коллеги, сегодня уже ВОЗ имеет другую рекомендацию. Можно применять ее в домашних условиях, можно применять именно в условиях безопасности при открытых окнах. Ее распространение – это всего на 60 сантиметров.
распространение, если заразить, может при любом кашле, при контакте любого. Поэтому небулазерная терапия рекомендуется сегодня для профилактики COVID-19, респираторных заболеваний. Вывод: промывание носовых ходов изотоническим или гипертоническим раствором натрия хлорида может уменьшить вирусную нагрузку на слизистые и снизить вероятность заражения COVID-19. Это, как вы видите, сделана работа, новая работа 2020 года. Гипертонический раствор, помимо механического удаления вирусной части, увлажняет слизистый слой за счет перемещения воды из клетки эпителия и уменьшает внутри эпителиальную концентрацию здесь кальция, что увеличит эффективность работы мерцательной эпителия. И авторы считают целесообразность использования назального промывания не только пациентам, но и медицинским для профилактики, и ОРЗ, ОРИ, и даже COVID-19. Вот, пожалуйста, вы можете ознакомиться, внизу есть ссылка, можете перевести, прочитать, убедиться. Работа июля 23 июля 2020 года опубликована в настоящий момент. И британские эксперты выяснили, орошение носа гипертоническим раствором следует рассматривать как вариант лечения ОРВИ, гриппа и COVID-19. А COVID что это? Тоже вирусная инфекция. COVID тоже как грипп, как ОРВИ. И у эпителиальных клеток есть собственные противовирусные механизмы очищения слизистых от патогенов путем выработки хлорноватистой кислоты. Это тоже доказано, что ученые провели, как ведут себя ДНК, РНК вирусы при поставке хлорид ионов через соль натрий хлор. Выяснилось, что все они подавлялись. Выводы: моментально ослабляется вирус простого герпеса, человеческий коронавирус, респираторно-синциальный вирус, вирус гриппа, вирус Коксаки, и сокращает продолжительность инфекции верхних дыхательных путей в среднем 2,5 дня. Тоже эффект, который на самом деле видно, ссылка, вы можете на нее опираться, можете на сегодняшний день рассматривать. Минздрав Российской Федерации поставил для профилактики COVID-19 промывать нос соляными растворами. Помните выступление наших уважаемых профессоров из России, которые тоже говорили о небулазерной терапии, промывании нос соляными растворами, тоже приводил к тому, что изотонический раствор хлорида натрия относится к лекарственным препаратам, который увлажняет слизистые оболочки носа, облегчает носовое дыхание, способствует удалению возбудителей как вируса, так и бактерий. Препарат может быть эффективным средством профилактики инфекционных инфекций, если применять наряду с соблюдением мер гигиены, безопасности, тщательное мытье рук, использование кожных антисептиков, защитных масок. Это все, конечно, необходимо. Вот рекомендации Минздрава, как вы видите, тоже применение профилактики COVID-19, они рекомендуют. Которые идут в детский сад, и даже мы можем рекомендовать в детском саду, чтобы применяли 3 раза в день каждого ребенка, если это недорого стоит и недорого обходится, для того, чтобы применяли. Я думаю, было бы эффективно в детском саду тоже провести, в школах проводить тоже применение, промывать нос соляным раствором. Не промывать, а сколько закапывать именно этим препаратом. Промывание носа и горла соляными растворами может снизить вирусную нагрузку. Рекомендация увлажнять слизистые оболочки верхних и нижних дыхательных путей в поддержании здорового состояния путем орошения носа или распыления солевых растворов с помощью небулазера. Это тоже приводит к улучшению состояния. Вот сколько мы сегодня говорим об этом небулазерном применении как физиологического раствора с гиалуроновой кислотой, так и лардек 3%, что это нужно сегодня нам тоже использовать для профилактики острых респираторных заболеваний, COVID-19 в школах. Сегодня начнется очень много тоже больные. Вот решение закапывания в нос или ингаляции через юлазер изотонического или гипертонического раствора натрия хлорида, сочетание с гиалуроновой натрия каждые 3-4 часа, вариант концентрации раствора приводит к улучшению, способствует регенерации тканей, сильное выражение из-за большого числа ионов микроэлементами, устранение отечности. И еще раз, если вернуться ларде, гиаль, то хочу сказать, что
при бронхиолите применение препарата 3% гипертонического раствора, лордегиаль, гиалурановой кислоты, гормоны бета-2 не рекомендуется. Применяется только достаточно по протоколу гипертонический раствор. И мягко удаляет загрязнение, разжижает слизь, смягчает корки, об этом мы сказали. Это изотонический раствор 0,9% назисов. Пожалуйста, берите на вооружение, применяйте, лечите и получайте эффект от ваших на сегодняшний день пациентов. Здоровые дети, здоровое будущее нашей нации. Благодарю вас за внимание.